Итак, обзор на механическую клавиатуру, на относительно новых на рынке переключателей. Hale Box White. Вот. Относительно новых, не знаю, может они пару лет назад появились. Вот. Называется клавиатура данная Motospeed SK61. Приезжает в такой вот коробочке маленькой. Вот. Собственно, вот так выглядит сама клавиатура. На клавиатуру я поставил уже кастомные кейкапы с подсветкой в пол клавиши. Родные кейкапы выглядят вот таким образом. Простые, черненькие, достаточно простенькие. Вот. Пластик достаточно хороший, я бы сказал. Немного уступает по своим характеристикам толщине и ширине клавиш пластику с клавиатуры Anne Pro. Вот у меня Anne Pro стоит. Вот, они очень похожи, скажем так, достаточно хорошего качества, но мне они не понравились тем, что очень много надписей лишних, вот, на всякие функции. Потом в клавиатуре, естественно, есть драйвера, в которых хоть и простенько, но можно поменять вообще все. Любые клавиши предназначаются. Это большой плюс, потому что во многих более элитных клавиатурах нельзя поменять все клавиши. Вот. Но я заметил один недостаток программного обеспечения этой клавиатуры. То, что клавишу, нужную клавишу Function, которая по умолчанию находится вот здесь. Нет, вот здесь. Вот здесь она находится с краю. И ее значение никак не регистрирует драйвера, оболочка драйверов. То есть программно перенести ее, допустим, с этого места на это место, как я сделал, просто перекинув два проводка внизу на плате от одной клавиши с другой. Или, допустим, как я могу сделать на Anne Pro, я перенес на никому не нужен капслок вот сюда и пользоваться, потому что клавиша Function нужна. Меняешь подсветку, включаешь разные режимы. В данной клавиатуре клавишу Function нельзя программно никак перенести, только физически. Вот. Перекинуть сигнальные проводки допустим, с этой с расположения здесь на капслок не получится, потому что базовый блок разделен таким образом, что земля, на что закорачивает, регистрирует микросхема прошивки данной клавиатуры, разделена на три части. Вот это идет первая часть, вот это идет вторая часть, и это третья часть. И даже если, то есть нельзя перебросить, можно перебросить только внутри каждого блока на плате. Что, собственно, я и сделал. Подпаялся проводком к диоду. После диода диод развернул в сторону на плате от этой клавиши. И от клавиши Windows, которой тоже мало кто пользуется, в общем-то, развернул в бок и просто перекинул сигнальные проводки отсюда на контакт этой клавиши, а с диода местоположение клавиши Function, которая здесь была, на контакт клавиши, находящейся вот здесь посередине, которая Windows. Для чего это сделал? Для того, чтобы переназначить эти клавиши на стрелки. Мне так удобно листать, чтобы не мышкой крутить. Стрелка влево, вправо, вверх и вниз. Вот. И при этом не лишаться клавиши Function. Все то же самое можно переназначить. Если вам не нужна клавиша Function, допустим, вы будете настраивать подсветку, уровни, яркости, варианции подсветки, вот, или какие-то режимы только через драйвера. Если вы так будете делать, то ни о каком разбирании клавиатуры и каких-то там перепаиваний абсолютно не нужно. В принципе, вернуть на место все не очень сложно. Диодик обратно разворачивается на свой контакт, и все в порядке работает. Дальше я покажу. Сейчас выключу фонарик, чтобы было лучше видно. Подсветка мне здесь понравилась. Она мягкая, интересная. Вот. В принципе, даже, как видите, телефон даже не улавливает особо мерцание, значит, шим работает с хорошей высокой частотой, слегка вот видно, что мерцает. А чем еще плохие, почему я советую сразу покупать к этой клавиатуре данный кейкап? Потому что металлическая основа у крепления клавиш этой клавиатуры, она выполнена в черном цвете. Если Anne Pro выполнена в белом цвете, то когда клавиши полностью черные, не вот такие полупрозрачные черные, то красиво светится и глаза не напрягает, и клавиши обволакивает светом,
подсветки в темноте, или, ну, неважно даже вот сейчас. И оно выглядит симпатично и равномерно, что самое главное, равномерно. Вся клавиша подсвечивается равномерно. Из-за того, что здесь черного цвета выбрали, производитель покрасил в черный цвет стальную пластину, в которую монтированы сами свечи. При установке вот таких вот темных клавиш, не полупрозрачных, видно от соседнего диода, соседнего ряда, видно вот такой вот ореол. И вот сейчас для примера я это сделал. Вот такой вот ореол видно. И это очень неприятно. Очень маленькие циферки. Вокруг ничего не видно, потому что подложка черная, не белая, не отражает свет. И получается так, что если бы они как-то это предусмотрели, скажем так, и светились только цифры без ореола, вот видите, вот здесь вот не видно. Скажем так, на Nano Pro видно хорошо за счет белой отражающей поверхности вокруг клавиши. Здесь, вот я поставил 2 клавиши оригинальных, да, то есть не так сильно светит по ореолу, но, видите, светит точечно. И когда ты включаешь подсветку с родными кейкапами, это выглядит как очень много маленьких точек. Тут точка, сбоку точка, тут точка. И светится цифра манюсеньким шрифтом. Очень некрасивый шрифт. Вот. То есть мне абсолютно не понравилось это дело. Вот, шрифт тоненький и распределение света ужасное. Поэтому вот поставил данные такие кейкапы. Они уже были у меня на канале, обзор. И как бы скину еще раз ссылку в описании еще. Значит, я пробовал разные варианты орингов подкладывать для этих клавиш. Пробовал оринги вот такого классического диаметра, так бы для обычных свечей. Они немножечко уже, но из-за того, что тут свечи бокс, то данные оринги не подойдут. То есть вам нужно брать не оринги для клавиатур, а именно оринги сантехнические. Вот такие. Они шире, толще и шире. Потому что белые оринги, если использовать их, они полностью ложатся на пластиковую, вот этот вот пластиковый штырь, который, собственно, ходит и совершает регистрацию. И никаким образом, хоть по 5 штук их там вложи, никаким образом не влияет на звонкость звука удара клавиши об пластик. То есть оринги не выполняют свою роль. Однако же вот такие черные оринги, которые там копейки стоят в любом магазине сантехники, вот, они хорошо выполняют свою роль. Поэтому мне пришлось именно такие оринги сюда класть. Вот видите, они чуть-чуть больше. И, соответственно, когда его на кейкап одеваешь и клавишу нажимаешь, то сам пластик клавиши изнутри не ударяется. Вот пример, видите? Вот. И получается краешком оринга. Оринг тормозит прикосновение клавиши самого кейкапа об свич. Вот, и поэтому мы достигаем приятного звука работы за клавиатурой. Для сравнения сейчас покажу. Я подготовил вот 2 классических оринга. Тут без орингов стоит данные 2 клавиши. Вот послушайте, какой звук идет удара пластика об пластик. Вот, и вот, допустим, клавиши, которые с резиновыми орингами. Слышно, что тыц об резину бьется. То есть идет чистый, приятный звук вот этого кликбара, который в этих свечах применяется. Мне очень понравился и звук кликбара. В отличие от всех разновидностей синих свечей, которые у меня были все, и Atemu, и Hale были, и Gateron были, и оригинальные были, эти Cherry. Вот Cherry вообще отвратительные, Atemu просто, еще хуже, чем Cherry. Самые кайфовые это были Hale, они звонкие, приятные, мягкий клац такой. И Gateron, у Gateron просто мягкий, не звонкий, такой приятный звук. Вот. Но проблема в том, что синие свечи имеют усиленную пружину на 60 на 55 или 65 грамм.
Вот. И когда ты за этими клавиатурами не только печатаешь, где нужно просто довести до эффекта срабатывания, а играешь или, допустим, ну, перебираешь что-то, допустим, сайт, не знаю. Ну, то есть работаешь не только для того, чтобы слегка нажимать клавишу. Все синие свечи очень устают пальцы, устают, особенно когда много за этим работаешь, даже не пальцы, а вот верхняя часть ладони. Вот. Потому что тяжелые свечи. Может быть, кому-то это нравится. Для кого-то, может быть, и черные свечи хороши. Там вообще под 80 грамм может быть, в зависимости от производителя. Вот. Как и усиленные есть вариации. Но мне это абсолютно не нравится, некомфортно. Здесь же всего лишь навсего 50 грамм. Вот, то есть что очень близко к 45 граммам от LED свечей. На этой клавиатуре у меня LED свечи стоят. Вот. Взял попробовать этот вариант. И также приятно, что здесь нет ощущения бампа. Здесь просто ты чувствуешь тот момент, когда происходит край клавиши, который включен, ну, ты по пружинке кликбара прикасается, такой легкий просто щелчок. Она не линейная, ну, клавиша сама по себе линейная. То есть здесь за счет того, что ввели этот кликбар, чувствуется небольшое сопротивление краешку пружинки. В интернете можно посмотреть, как устроены эти клавиши. Вот. И сам ход линейный, это просто классно, это офигительное ощущение. Это лучшие кликающие свечи, потому что коричневые свечи, у них есть бамп. То есть такое, как вроде выемка такая. Ты когда нажимаешь клавишу, она идет легко, хорошо, а потом приходится немножко как бы сопротивляться, немножко додавливать, чтобы специальная выемка, которая на корпусе свеча, прошла регистрирующий контакт, чтобы она его преодолела, чтобы она по этому контакту как бы вот так вот черканула. То есть вот регистрирующий контакт, и мне клавиша идет, она должна перейти через этот торчащий кусочек пластика. Мне коричневые свечи, в общем, не понравились, одним словом. Вот. Синие, конечно, свечи, они интересно сделаны, делают доводку, то есть ты только толкаешь свечи немножечко вниз, а потом пружинка, находящаяся между верхней частью свеча и регистрирующей площадкой, которая контакты зажимает, она ее отправляет вниз до самого низа. Но двойное клацанье и удар пластика внутри клавиши мне тоже не понравились. Хотя многие люди просто, наверное, не разбираются, не знают, что есть вот такие вот свечи белые, которые могут удовлетворить желание любителей клика и при этом будут гораздо легче в нажатии и приятны в работе. То есть вот можно, я попробую как-то это заснять, как происходит нажатие этой клавиши. Я веду вниз, абсолютно линейно, я не чувствую никакого усиления. То есть я с одинаковой силой давлю на клавишу на всем промежутке. Это, ну, как любые там Red или Black свечи. Абсолютно классно. Но при этом в определенный момент происходит легчайшее заметное сопротивление и сразу идет срабатывание. И причем в этой же точке, чем они классно в отличие от синих, не нужно дожидаться, чтобы клавиша дошла вниз, внутренняя часть клавиши, потом вернулась наверх, полностью вернулась наверх, и только тогда вы можете нажимать. То есть для игры, где нужно быстро нажимать VSD или есть какие-то вот это вот QE, да, эффекты, да, когда нужно там нажмите быстро чего-то, чтобы персонаж кого-то схватил или вернулся. На синих свечах этого не получится, потому что каждое нажатие свечей должно пройти определенную и только определенную длину. То есть свеч должен внутри полностью опуститься вниз, полностью подняться наверх, и только потом можно будет совершить вторую регистрацию. Это для для людей, которые тайпингом занимаются, конечно, классно. Ошибки по марке уменьшает почти на 100%. Вот здесь, получается, линейно происходит клик, но клавишу я держу. И я могу на этом месте постоянно брать, вот так нажимать, и оно будет регистрировать. Вот так вот нельзя сделать, так как сейчас я делаю, не дожимая. Вот нажата полностью клавиша, вы видите, да, упор. Вот клавиша поднята. Я прохожу место регистрации, идет щелчок за счет кликбара. И я могу этот щелчок вот так вот брать быстро, не дожимать. Не вот так долбить, до конца клавишу опускать, а регистрировать так же, как я могу это делать на красных свечах, не доходя до конца. Это хоть и миллиметры какие-то расстояния, но поверьте, что это очень важно.
И это чувствуется в момент, так сказать, напряженных баталий, там тот же там, Quake 4 или еще какой-то шутер. Ты чувствуешь, когда нужно быстро стрейфовать или переходить с позиции на позицию, или, допустим, что-то быстро прожимать, если это игра там на прохождение, и там Лара Крофт какая-нибудь, и нужно быстро долбить по клавишам. Вы на синих свечах просто не сможете, он не сможет зарегистрировать эти нажатия так быстро, как нужно. Вот. Ну и напоследок я хочу сравнить звук. Здесь у меня клавиши оригинальные стоят на NA Pro. Они очень классные, они толстые. Пластик толстый, выполнен качественно. Вот, скажем, гораздо лучше, чем все, что у меня присутствует в других местах. Но то они оригинальные, и они по шире, по высоте выше, эти клавиши. Здесь у меня проложены вот такие силиконовые ринги белые, потому что они подходят к этой клавиатуре. Там стандартные перекрестия движения клавиши. И вот давайте послушаем разницу. И здесь. Данный стабилизатор не смазан. Черные ринги. Везде, кроме этих трех клавиш, черные. Без орингов, классические стандартные клавиши. То есть на стандартных клавишах даже не слышно приятного клаца, клика данной клавиатуры. Слышно только, как пластик дребезжит и бьется об пластик самой клавиши, самого свеча, и как пластик лупит об металлическую подложку. То есть, обязательно нужно вставлять оринги, поймите, обязательно, иначе это будет, это бред. Вы купили клавиатуру там за 60, 50, да даже 80 долларов, неважно, и получаете вот такое. Вас из дому выселят, кого мамы выселят, кого жены с детьми выселят за вот такое вот. То есть, и вот. Еще раз. И вот. А вот, когда вставляешь неправильный оринг. Разницу слышите? В общем, вот так. Такой вот обзор. Надеюсь, все, в общем-то, сказал. И, собственно, делайте свой выбор. Классные клавиатуры. Заказывайте. Все, окей, пока.